Верховна Рада єдиний законодавчий орган державної влади України, який має колегіальний характер і складається з 450 народних депутатів. Це єдиний орган законодавчої влади, що уповноважений приймати закони. А чи знають акерманці, чим займається Верховна Рада? Созданням законів, які б облегчали життя людям законотворчество. Кілька рішення ну, займається. Справити вас, я робота? Мені дав. Принципе, да. И как считаете, вообще нужна Верховная Рада? Ну да, конечно. Почему? Ну, потому что сам президент, он же ничего, ну, как бы, по большому счету, он не принимает ни законы, ничего, он только утверждает законы. А Верховная Рада, она принимает все законы, все решения. Как. Верховная Рада Украины. Ну, это народные избранники, которые заседают в Киеве, как будто бы решают наши проблемы на местном уровне. А как вы считаете, нужна ли вообще Верховная Рада? Верховная Рада нужна, наверное, не в таком количестве. Короче, орган государства. А как считаете, чем занимается? Ну, принимает законы. Принимает законы, утверждает. А нужна ли Верховная Рада? В некоторой степени нет. нужна, в некоторой нет. Вы знаете ли, что такое Верховная Рада Украины? Нет. Не знаете? Нет. А чем занимается? Чем занимается? Законы. Ну, важна ли она для... Конечно, нужна. Почему? Ну чтобы регулировать. Решаются вопросы государства обсуждением законодательства. А как считаете, на обсуждение? Как считаете, важна ли она в жизни? Очень важна, потому что сначала внесли, обсудили. Нужна она Верховная Рада, нужна, нужна. Мы же парламентская страна все-таки. Керуя нам создает все условия нам хорошие. Да. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, важна ли Верховная Рада в жизни громады? Важна, когда она делает что-то. Когда, когда полезно что-то делать? Правительство нашей страны. А чем занимается? Поддерживает законы. Из, э, выпускает законы, поддерживает их. А как вы считаете, важна ли Верховная Рада в жизни Громады? Верховная Рада важна. Верховная Рада Украины это наш основной юридический… Э, как это сказать? Э, законодательный орган. А чем занимается? Составляется, пишет законы для нас простых людей. А скажите, пожалуйста, важна ли Верховная Рада в жизни громады? Конечно, важна. Вот мы их выбираем каждый раз с надеждой, что что-то в лучшую сторону изменится.